Здравствуйте, мои дорогие! Существует множество видов Вероники. Самые известные– это лекарственная, дубравная, длиннолистная, но их действие на организм во многом очень похоже. Больше всего известна Вероника как растение, которое помогает при острых заболеваниях дыхательных путей, причем сразу по нескольким направлениям. С одной стороны, это противовирусное, противовоспалительное и патагонное. А с другой стороны, это противокашлевое, отхаркивающее и обезболивающее. Вероника помогает справиться с самым навязчивым и болезненным кашлем. Но особенно ее применение эффективно при астме, потому что она обладает способностью устранять спазмы бронхов, расширять их и улучшать дыхание. Второе удивительное свойство Вероники– это ее выраженное противогрибковое действие. Она с успехом применяется при грибковых заболеваниях кожи, желудочно-кишечного тракта, половой сферы, при микозах стоп. Для лучшего эффекта сочетаем прием настоя внутрь и масляного экстракта или мази наружно. Максимальный эффект дает вытяжка свежей травы. Масляный экстракт на растительном масле из свежей вероники хорошо помогает при солнечных ожогах. Обязательно сделайте его. Наполните свежей травой банку, залейте растительным маслом на пару поперечных пальцев выше уровня травы. Банку закрываем и ставим на водяную баню на час-полтора. До следующего дня настаиваем и процеживаем. Если вы хотите получить мазь, то при нагревании уже процеженного экстракта добавьте в него воск из расчета примерно величиной со спичечный коробок на пол-литра. Вероника снижает выраженность аллергии и усиливает регенераторные, то есть восстановительные свойства тканей. У нее выраженные противомикробные свойства, особенно к золотистому стафилококку, особенно в виде спиртовой настойки на 40% спирте. Поэтому наружно веронику прекрасно применяют при любых кожных заболеваниях с зудом. Это атопические дерматиты, нейродермиты, экземы. Она хороша при зуде кожи, при диабете, а также при раздражении половых органов. Ее настой применяют в виде влажно-высыхающих компрессов, примочек. С ней делают ванны и спринцевание. А еще она очень хороша в виде полосканий ротовой полости при грибковых стоматитах и афтах. При угрях, фурункулах и гноящихся ранах хорошо помогает кашица из свежеизмельченной травы. При потливости ног измельчаем сухую траву в порошок, насыпаем в носочки и надеваем их на ночь. Хватает буквально 10 дней, чтобы получить желаемый результат. А при трещинах на пятках просто парят ножки в настое вероники. Это удивительное растение нормализует водно-солевой обмен. Она восстанавливает обмен веществ, поэтому помогает при ревматизме, подагре и дает возможность избавиться от камней и в желчном пузыре, и в почках. Она лечит циститы. Вероника– это хорошее, успокаивающее и мягкое противосудорожное. Она помогает при головной боли, при бессоннице. Она нормализует предменструальный синдром и климактерический невроз. Кроме того, при обильных месячных Вероника выступает как кровоостанавливающая. И это еще не все. В старину ею лечили болезни, связанные с подъемом тяжести. Поэтому у нее и есть одно из народных названий– это грыжная трава. Вероника мягкая, желчегонная, сокогонная. Она усиливает выработку пищеварительных соков, поэтому помогает при гастритах с пониженной кислотностью. Она лечит поносы, она уничтожает круглых глистов. Кроме того, в народной медицине она применяется как
достаточно хорошее противоопухолевое средство. Ее назначают при раке пищевода, желудка и молочных желез. Это настоящая волшебная трава. Никогда не забывайте о ней. Здоровья вам и вашим близким. Храни вас Господь.